Я, я рад вернуться сюда, в Италию в, в роли тренера. Значит, для меня очень важно и престижно быть тренером национальной команды. Сегодня здесь представить сборную. Значит, поэтому я очень рад, доволен и я благодарю ребят, особенно за сегодняшнюю игру, за сегодняшнюю отдачу. Поэтому значит, мы довольны результатом. И второй вопрос. Что будет изменено в игре с Чехией? Вот после сегодняшней игры? Ну, во-первых, для того, чтобы что-то менять, во-первых, мы должны проанализировать игру нашу. Значит, э, э, завтра мы вернемся в Харьков, посмотрим полностью, проведем уже э, такой более длительный анализ всей игры. Значит, и второе, очень важно, значит, э, некоторые игроки, значит, травмировались, поэтому мы должны оценить их состояние, значит, э, посмотрим, насколько эти травмы тяжелые или нет? Значит, и будем уже принимать решения, или будем дозывать игроков, и уже будем исходить из того, кто, кто из игроков будет готовиться именно на эту игру.